Стихотворение Афанасия Фета «Осенние розы» читает Карина Ниязова. Осыпал лес свои вершины, сад обнажил свое чело, вдохнул сентябрь, и георгины дыханием ночи обожгло. Но в дуновении мороза между погибшими одна, лишь ты одна, царица роза, благоуханна и пышна. На зло жестоким испытанием, и злобе гаснущего дня, ты очертанием и дыханием весной веешь на меня.